Костер развел. Это костер мусорный. Приходил уже сосед и сказал, а что это такое-то? Все, Новый год прошел, а это значит, что вот эту красоту надо лезть снимать. Я не знаю, будет ли это работать, но я хочу сделать так. Даже докопался до снега. Опа! Ну что, всех приветствую. На связи сын Иларихона, который надевает очень глиняные сапоги. Вот такие вот. А все почему? Правильно, настало время прибраться чуть-чуть перед трактором. Это вот все перед участком. Костер развел. Это костер мусорный. Туда весь мусор, какой есть, будет скидываться и убираться. Супер лакшери дом, терраса готовится к постройке. Но нас пока не интересует, нас интересует костер, собрать весь мусор, все пакеты, все сжечь, потому что пакетов строек много вокруг. А пакеты не все мои. Моих пакетов вообще тут нет. Я потому что все свое выкидывал в мешки. Ну вот надуло, она приносила. Фу, вот, поэтому убираем все, что намело, надуло, и сжигаем. Надо следить за чистотой. Все вот эти пленки, их все очень сильно разносят. Не знаю, почему люди их не убирают. А за чистотой на порядке. Ой, на порядке. За чистотой на участке нужно следить обязательно. Ну, некрасиво, когда этот полиэтилен разносит по всему, по всей округе. Тебе ответственное задание. Все маленькие палочки, даже вот такие, которые здесь вот валяются, собирай и все в костер. Справишься? Точно? Смотри. А где палочка? Там палочка есть. Вот такая моя. Ладно. Она потом угол зажгется, Ага. а потом у меня будет огонь. Да. Да. Сезон шиномонтажа идет полным ходом. По-моему, вы до крыши, вот. По пути у нас, короче, небольшой субботничек. Перекинул резину зимнюю на летнюю. То пора уже, пора, потому что снега нет нигде, а на шпах ездить ну как-то не очень приятно, потому что ну, все равно же изнашиваться. Поэтому красивые колесики раз перекинули не без помощи помощника, ну, видели. Я вообще ничего не делал, все делал. Все, покажу септик. Фух. Осенью закапывали, видео все, наверное, видели. Вот так вот все у нас здесь подсыхает. Вот эту кучу там все обвалилось. Яму помните? Все. Не люблю на улице снимать, потому что ветер. Все обвалилось. Приходил уже сосед и сказал, а что это такое-то? Потому что на его земле лежит. А я ему сказал, что я все вывезу, все будет хорошо. И немножечко щебеночки осталось. Это на отмостку у нас уйдет. Ну и это все надо закопать. Такие вот наполеоновские планы. Все, Новый год прошел, а это значит, что вот эту красоту надо лезть снимать. Очень не хочется, но надо. Фу, блин. Да. А мне еще тут лазить, короче. Монтировать софиты. Вот это вот все подрезать. Красоту наводить. И здесь у нас черепичка и дюймовка не строганная.
уличная розетка будет. Я вот этот провод потом вот так пущу. То есть здесь, наверное, розетку оставлю. Вот тут, наверное. Мало ли, под гирлянду. И вот спущу еще туда провод. И там будет еще уличная розетка. А может и не спущу. Я еще не решил. Я вообще парень неопределенный, поэтому... И вот такие виды у нас с высоты. Все палки собрал? Вот тут настолько меня хватило под разровнять вот это дело, но там впереди вон еще вот такое дело есть. Покажу вам, что я делаю. Это дренаж дома. Вот он. Длина. Здесь заезд. И в планах у меня было все это заровнять и камушками сделать вот прям до сюда. Ну и с той стороны также. Но я подумал, зачем мне такой широкий заезд, 8 метров. Я решил сейчас вот этой глиной подзасыпать здесь, подвыровнять, и здесь просто будет зеленая полоса такая, трава. Я не знаю, будет ли это работать, но я хочу сделать так. Даже докопался до снега. Хотя все везде уже не снежинки. Ну и кто хорошо поработал, тот хорошо и кушает. Да? Картошка Ты хорошо кушаешь? Да. Вкусно? Не вкусно, а очень вкусно. Вон еще один работник идет. Сейчас придет. Снимает, пожалуйста. Все, руки чистые, помыл.